Стреляют. Охотники где-то рядом отдыхают. А мы тут. О, машину нашли что-то. Не видно нифига, правда, что-то. Помашите ручкой. Лица не видно. Лица не видно. О. Все нормально. Костерок. Только сильно бензина плеснул. Все будет угасать, будем потихоньку вот веток подкидывать. Вот веток, конечно, маловато. Они мелкие, потому что, ну, ничего. Вот озеро. Вот наша удочка, ее не видать, правда, нифига. Которая, озеро мертвое. Нифига, даже никаких всплесков. Нифига. Вон НЛО в небе. Вон. Ага. Где? Вон там. Типа вертолета, видишь? А, вот это? Да. Ну. Вон еще одна. Ладно, все.